Дисклеймер. Все, что сказано в этом видео, является исключительно моим мнением. Мое мнение может не совсем совпадать с вашим. Приятного вам просмотра. Сегодня я хочу составить свой собственный топ-10 самых недооцененных моментов между Чангуком и Тэхёном. 10 место. Это так громко. Ревность Тэхёна. Ох, простите, но это лицо Тэхёна в тот момент. Тэхён хочет, чтобы Чангук дарил внимание только ему. Девятое место. Испуганное лицо Чангука, когда он понял, что кто-то забрал его веер, который подарил ему его Тэхён. Восьмое место. Совпадение или нет? Брат Чангука, как всегда, что не пост, то есть повод, к чему нужно обратить внимание. Видите игрушку, что висит на дверях? А мы ведь все знаем, у кого дома целая коллекция мопедов. Правильно, у Тэхёна. Чья собака любит играть такими игрушками? Правильно, Таня. Кто использовал этих персонажей во время создания логотипа к фильму Golden Closet Film? Верно, Чангук. Видимо, брат Чангука тоже их фанат. Это тот же игрушечный маппет, которым играл Таня. Чангук не насытится от малета своего медвежонка. А это нежность их рук, когда касается. А еще, вы же помните, что я люблю периодически напоминать вам про этот момент с одинаковыми майками Чангука и Тэхёна. Чангук не смог попасть на концерт, и поэтому он и Тэхён надели парные майки. Тэхён просто говорит. Чангук тает. Он так безвозвратно влюблен. 똑같은 것 같아. 이런 노래라서. 너무 힘든 거. Три события, в реальность которых сложно поверить. Нужно было выбрать две самые красивые карточки, и Тэхён выбрал обе карточки с Чангуком. Седьмое место. Момент, где Чангук тихонечко говорит, что тоже хотел бы в спецназ, до сих пор делает мне больно. Тэхён так умилился, когда будто хотел зацеловать Чангука в тот момент. 이게 진짜 열심히 뭔가 준비했는데 진짜 볼 수 없다는데요? 아니야 그거는 괜찮아. Шестое место. Поведение пары. Среди миллионов людей видеть только его одного.
Тэхён может стоять на коленях только перед одним человеком. Остальные стоят перед ним. Какие же они тактильные друг к другу. Пятое место. А всего 2 года назад Тэхён пожирал Чонгука глазами. Ничего такого, просто Тэхён хвастается своим парнем в Инстаграм. Четвертое место. Забота. Здоровые отношения — это когда ты идешь к нему, если нуждаешься в помощи. Самая главная поддержка Чонгука всегда рядом. Ты — причина моей улыбки, даже когда нет желания улыбаться. Третье место. Новости. По данным к СМИ, второй корпус, к которому принадлежит Тэхён, начал обучение в Хваранге, которое продлится 5 дней. Второй армейский корпус будет проводить 5-дневные тренировки по технике Хваранг. В этих тренировках примут участие около 15 тысяч человек, включая военнослужащих, государственных служащих, пожарных и полицейских. Тренировочные площадки расположены по всему Канвандо, включая Чхунчхон и Ванджу. Второй корпус обратился с предупреждением к местным жителям, заявив, что во время учений они будут использовать холостые заряды и дымовые шашки, а также будут задействованы контрольно-пропускные пункты и силы противодействия. Цель этих учений — проверить комплексную систему обороны. Очень ждем фото и видео с Тэхёном. Боже, у них там жара. Пусть эти учения будут в летней форме. Разве я много прошу? Почему такой съедобный, хочется укусить? Это фото пойдет в семейный архив. Чонгук увлекся. Фанатка поделилась историей о Тэхёне. Друг моего друга работает в магазине пончиков, и Тэхён часто заказывает их у него доставкой. Похоже, у него получается очень вкусный крем для них. Когда у него был выходной, Ви сделал заказ.
Затем в магазин позвонили из подразделения Тэхёна и спросили, не заменили ли работника, ведь Тэхён сказал, что в этот раз крем совсем другой на вкус. Нашего Мишку гурмана не проведешь. Его большие удивленные глазки. Аарон Канг, директор по маркетингу и коммуникациям Cartier, посетил Тэхёна на его тренировочной базе. Он выложил пост в Инстаграм с фото, который подписал «Тэхён на пути к тому, чтобы встретиться с Тэхёна». Тэхён просил передать: «Вы можете рассчитывать на армию Корейской Республики в вопросе сохранности мира в Корее». Ну что за мужчина? Чангук наблюдает за репетицией Юнги. Юнги сказал: «Если ваши воспоминания сохранились и вы испытываете ностальгию по этому дню, то просто подождите немного. Мы 7 скоро вернемся для того, чтобы выступать вместе. Поэтому, пожалуйста, подождите немного. Мы мечтаем о том дне, когда сможем увидеть выступление от 7-го с того самого дня, когда каждый из вас начал уходить. Это и помогает жить во время разлуки». Новые кадры с Тэхёном из Парижа. Человек красив, когда делает то, что любит. Реакция Чангука в аэропорту на табличку с надписью «Чангук с короткими волосами такой крутой». Расцвел прям. Все участники смотрят в камеру, кроме Тэхёна. Тэхён смотрит на Чангука. Тэхён записал послание для нового стажера шоу «Кухня Джинни» в первую очередь. «Не будь медлительным. Тебе нужно быть проворным и выполнять свою работу стажера. И к моменту, когда я вернусь, надеюсь, ты сможешь уже привыкнуть к этой работе. Я пока не знаю, кто ты, но увидимся позже». Эпизод выйдет 28 июня. Это один и тот же человек. Я не верю. Директор по маркетингу и коммуникациям Cartier после посещения Тэхёна на тренировочной базе отправил ему ланчбокс. В своей Instagram-сторис он написал: «Он любит это все». Новый ракурс. Тэхён вышел из машины и оглянулся посмотреть, идет ли Чангук. А Чангук, как только вышел, сразу подошел к Тэхёну. То, как Тэхён держал руку Чангука.
Вид спереди и вид сзади. Меган на своем концерте, увидев у ARMY плакат с их легендарной селкой с парнями, показала его со сцены. Новости из мясного ресторана Дасан. Оказывается, он очень полюбился Юнги и Чангуку. Они оба посещали его уже несколько раз по отдельности, и последний раз на прошлой неделе в пятницу. Так радует, что наши мальчики вкусно кушают, развлекаются и посещают любимые заведения. Еще одно личное фото Чангука и Тэхёна, которое они хранят в своих телефонах, воспоминаниях и в сердцах. Момент, когда Тэхён ждал полуночи, чтобы сделать обновление на фанкафе, но так как был очень уставшим, заснул прямо с гаджетом в ручках. Одна прядь волос Чангука, что заставляет жить. СМИ сообщают подробности о ходе дела о сексуальных домогательствах к Джину на его фан-встрече. 18 июня полицейский участок Сеула Сонгпа объявил, что они начали предварительное расследование по обвинению в сексуальных домогательствах, связанных с инцидентом, когда фанатка попыталась поцеловать Джина без его согласия во время мероприятия с объятиями. 18 числа представитель полиции сообщил новостному источнику TenAsia следующее. Дело Джина в настоящее время находится на стадии предварительного расследования. Мнение жертвы здесь играет немаловажную и первостепенную роль, поэтому мы находимся в контакте с его агентством. По данным полиции, для установления личности подозреваемого требуется сотрудничество со стороны агентства. Поскольку Джин является жертвой, его позиция по этому вопросу будет иметь решающее значение. Полиция заявила, сначала мы должны выслушать мнение Джина, все проанализировать и вынести решение. Если он сможет выступить, нам нужно заслушать его показания. Если нет, нам нужно еще раз подтвердить его позицию. Было подтверждено, что агентство пока не предоставило никакой информации. Простите, конечно, но как тут спокойно реагировать? Завершилось голосование за победу в шоу Music Core. Чангук с песней Never Let Go занял 4-е место. Это моментальная смена эмоций. В EVOS реализовали идею Тэхёна касательно возможности проведения лайвов на платформе с несколькими участниками.
ребята из Энхифен смогли провести свой первый совместный эфир на Вевос. Участник группы сказал: «Когда мы будем проводить лайв на Вевос, я надеюсь, что мы сможем сделать это вот так. Например, до 10 человек». По словам участников Энхифен, эта функция в настоящее время доступна только для двоих. Функции Вевос, которые реализованы благодаря Тэхёну, функция загрузки видео, функция изменения фотопрофиля, совместная прямая трансляция. 위버스 라이브 할 때 이렇게 좀 만들어줬으면 좋겠다. 한 10명까지. Самые целовательные носики. Ни дня без загадок в этом фандоме. Фанаты обратили внимание на рекламу Гуччи с астронавтом, на которой написано «Приглашаем в путешествие по неизведанному». Ранее Гуччи подарил Джину торт на космическую тематику и множество подарков с надписью «Гуччи и Джин». Джин — единственный участник, кто еще не является амбассадором модного дома. Кто знает, может, время пришло. Когда телеведущая спросила у Тэхёна на китайском, какая у него любимая еда, он сказал спасибо и ушел. 见到你们很高兴啊！见到你很高兴。你喜欢吃什么东西？谢谢。谢谢，再见。 Я хочу поплакаться вам о пирсинге Чангука. Тэхён для Compose Coffee. Чангук и Тэхён 10 лет назад сегодня в фестивале Bridge to Rio. Им всегда хорошо вместе. Фото Джина с Бан Шихёком вызвало негатив у многих на фоне шокирующей потери веса боссом. Вкратце, председатель Hype посреди юридических споров делится фотографией с участником BTS Джином после возвращения со службы. Часть поклонников выражают негатив, что, мол, пользуются Джином для обеления себя на фоне скандала с Adore. Другие обеспокоены его резким похудением. Бан Шихёк в последнее время редко появлялся на публике. Его изменения заметили еще на редких кадрах из суда с Мин Хи Джин. Пожалуйста, не причиняй им вреда, бро. Даже не пытайся причинить вред моим BTS. Мы поддерживаем только Jin Hit Entertainment. Он пытается улучшить свой имидж после своей скандальной истории, лол. Подвинься, чтобы я мог видеть Джина. Я не могу поверить, что кто-то вроде него является председателем. Он не может управлять лейблом. Появилось новое видео с фестиваля. Капитан Ким Тэхён на страже порядка. О, новое фото Тэхёна.
Второе место. Это так интимно. Тут вопрос встал, хорошо, что была подушечка. Это касание к руке Чангука. Что ты там пытался найти? Когда Тэхён решил смущать Чангука своим открытым участком тела. Вы тоже любите, когда Чангук тянется к Тэхёну? Чангук сказал, тело Тэхёна выглядит великолепно. Тэхён ответил, это все потому, что я тренировался с Чангуком. Я не знаю, какие у вас там тренировки, парни, но эффект от них однозначно замечательный. 태영이랑 몸이 좋습니다. 제가 또 종국이랑 같이 운동을 하지 않았습니까? 운동하고 왔어? Они нас испытывают. Первое место. Привычка Чангука притягивать Тэхёна ближе к себе. Это конец. Желаю вам прекрасного дня и чудесного настроения